Всем привет! Сегодня мы посмотрим, что внутри корабля. Всю историю корабля я не буду. Это будет в моем блоге завтра. Ну так вот, внизу корабля находится кампус. Это кухня такая. Тут еда. Что можно сказать еще? Внутри находится трюм с сокровищами. Ну и на этом все. А с вами был Макс. Всем удачи, всем пока.